Здравствуйте. В эфире телекомпания «Социальная краина», а также в эфире Черноморской телерадиокомпании. Вы смотрите нашу программу «Единая страна, единая Украина. Бир Дивлет». За несколько месяцев в Украине было практически создано, ну, если не с нуля, то во всяком случае восстановлена работа Министерства обороны и наших вооруженных сил. Появились добровольческие батальоны, появилась Нацгвардия, это бывшие внутренние войска. Добровольцы – это те люди, которые первыми пришли с Майдана а, в, в подразделение Национальной гвардии. В принципе, они первыми были те, кто и первыми, наверное, единственными те, кто остановили а, наступление террористов, сепаратистов, ну и, собственно говоря, российских войск под Славянском еще в апреле этого года. Потом, потом создавались новые батальоны, и а, все это время казалось, что крымчане находятся как-то в стороне от этого процесса. На самом деле это не так. Есть добровольческий батальон Крым. О том, как тренируются эти ребята, в нашем сюжете. Вони ховають свої обличчя під балаклавами, але показують справжні бійцівські якості та готовність загинути за батьківщину. Це бійці батальйону Крим. Більшість із них не хоче світитися через те, що російські спецслужби можуть зацікавитися їхніми родичами, які лишилися на півострові. Проте, незважаючи ні на що, бійці ставлять перед собою стратегічну мету. Наша цель в даному випадку тактична це отримати бойовий опит, э, отримати якісь э, знання, натренуватися, допомогти э, освободити Донбас від окупантів. Наша цель це освободить від окупації Крим. Серед бійців є навіть дівчата. Одна з них зізнається, на війну йти не страшно, бо має підтримку. У мене тут є дуже велика підтримка, це мій коханий чоловік. Він мене завжди в усьому підтримує і. З ними нікуди не страшно їхати. Він теж батальйон. Так, кожен українець це його обов'язок захищати свою державу. Питання постійного проживання та тренування бійців наразі вирішується. Поки що свою майстерність добровольці відпрацьовують прямо посеред лісу. Проте вже зараз їх навчають найголовнішому. Надіюсь, що за дуже короткий строк вони зможуть усвоїти ну, базові моменти. Це схватів, бросив. Упав, посмотрев вправо, вліво. Взагалі, перші навики це ті, які можуть йому допомогти в, в бойовій ситуації. Є в бригаді і ті, що вже пройшли через пекло АТО, зокрема, ось цей боєць. Раніше він перебував у складі батальйону Азов. Встиг потрапити і в полон сепаратистів. Ми були в полоні п'ять днів. Нас заселяли бірси чистити, обирати, мити, посуду. А також здівалися издевали, ну, у на нас. Потім нас відбили і прийшов в Крим добровольчий батальйон і готовий опять воювати. Поки що батальйону Крим допомагають лише волонтери та благодійні фонди, але попри відсутність державного фінансування, він продовжує набирати до своїх лав добровольців. Анастасія Островушко, Артем Кутасов, соціальна країна. Но ну, вот так тренируется добровольческий батальон «Крым». А у нас в студии заместитель командира добровольческого батальона «Крым» Станислав. Здравствуйте, Станислав. Здравствуйте. А, Станислав, скажите мне, пожалуйста, вот ваш батальон, когда он был а, организован и кем на самом деле? Ну, история нашего батальона, она примерно такая. У нас около где-то месяца назад собралась инициативная группа угу. людей, которые, ну, крымчан, само собой, которые имеют какой-то боевой опыт или служили там, в органах внутренних дел, там, в других структурах в Крыму. И мы решили, что нужно создавать. Мы сначала обратились к Координационной радио вымышленных переселенцев с Крыма. Uh -huh. Это здесь такая общественная организация, здесь в Киеве. И вместе все написали письмо к министру обороны, который ну, очень быстро, в короткое время издал указ, о том, где он поручает нам формировать наш батальон при Министерстве обороны. То есть в данный момент сейчас есть приказ от министра обороны на формирование батальона, mm -hmm. чем мы занимаемся. Mm -hmm. Скажите мне, пожалуйста, то есть я правильно понимаю, что пока что ваш батальон, он это просто вот такая волонтерская структура, да, то есть добровольческая структура, она mm -hmm. еще не находится в подчинении Министерства обороны, то есть вам не выплачивается ни жалование, ни довольствие, э, ни все остальное? Ну, часть людей, это несколько там пару десятков человек, успели призваться по шестой волне, по третьей волне мобилизации, которая сейчас mm -hmm. происходила, и, соответственно, они как бы считаются военнослужащими, которые к нашему батальону ну, в нем состоят. Остальные все люди, которые не успели под эту волну мобилизации, они сейчас просто собираются тренируются, и когда достаточное количество людей соберется Э, то будет уже официально приказ о том, что батальон сформирован, и они все туда поступят служить э, как бы на контракт. Угу. Но тем не менее, смотрите для а, все равно человека надо по крайней мере там, два mm. или три раза в день хотя бы накормить, да, напоить и спать уложить. Да? И как это решается? Ну, само собой, да, мы столкнулись с этим, что есть огромные проблемы. К сожалению, нам почти никто не помогает, кроме волонтеров. Есть у нас благотворительный фонд, он называется Украинский Крым Повернение. Мы его также еще угу. в марте создали, зарегистрировали, который занимается вот в основном вопросом еды для батальона. Угу. Ну, это просто вот ребята тоже, там девочки с Крыма или сочувствующие, которые стоят возле там супермаркетов со скринками угу. и там люди, которые там выходят, они просто дают какие-то свои деньги или еду, но этого в данный момент пока достаточно для батальона. Также нам очень э, помогли на западной Украине люди, они нам отправили достаточно на большой недавно э, гуманитарный груз там, помощи, ну тоже с едой. А остальные-то вопросы, ну, пока в процессе решения. То есть там форма, там, защитная амуниция, этого, ну, еще не, недостаточно. Угу. А, Станислав, скажите, пожалуйста, для политики многие... А также некоторые военные говорят, что э, ситуация в Донецкой области в так называемой антитеррористической операции, да, попросту говоря, наверное, стоит ее называть войной, она не имеет чисто военного решения. На ваш взгляд, имеет или нет? Ну, мой взгляд, как человека, который долгое время служил тоже в внутренних uh -huh. органах, я офицер вообще. Э, э, она в данный момент уже, конечно, не имеет. Нужно было решительно э, быстро действовать, когда это все начиналось, в марте, в апреле. Э, сейчас уже там настолько э, огромное количество факторов разных. То есть там все люди, которые там живут, они там пострадали, там, ну, это уже вопрос от террористов там, или это украинская армия, это э, как бы так. И, и они уже ну, э, по-военному с ними не решить. То есть, ну, как их захватить, если они будут все равно uh -huh. очень плохо относиться. Uh -huh. Тут, конечно, нужно какую-то мощную идеологическую работу проводить, которая пока, на мой взгляд, на недостаточном уровне. Хорошо, смотрите, вот э, в сюжете говорилось <связано> о том, что у вас есть планы не только там помочь по окончанию антитеррористической операции в Донецкой области, но и каким-то образом вернуть Крым. Э, в... То есть я правильно понимаю, что прежде чем ситуация не решится на Донбассе, как бы думать о возвращении Крыма и не стоит. Ну, не совсем. Конечно, думать о возвращении Крыма нужно все время, uh -huh. потому что для нас, для всех это больная тема, для всех крымчан. У меня там остались родители, там вообще семья, родственники. Здесь у меня в, в Киеве как бы, почти ничего нету. Вот мне бы хотелось, конечно, вернуться в Крым и там жить. Ну, в данный момент какой-то решительные действия, но мы там не можем проводить, потому что у нас не хватает и ресурсов, и не дай бог там открывать второй фронт какой-то в Крыму, но это не вариант для нас сейчас, для нашей страны. Угу. Поэтому нужно, конечно же, сейчас решить именно вот погасить конфликт на Донбассе, а потом обращаться к Крыму. Надеюсь, что, конечно, это будет решено мирным способом. Не хотелось бы, чтобы там были выстрелы, взрывы, но наш батальон на всякий случай, конечно, формируется и для этого варианта. Я понял. Станислав, тогда вопрос еще по, по в отношении Крыма. Многие украинцы, которые живут здесь и раньше жили на территории Украины, они называют, знаете, это крымчан как бы. Ну вот крымчане хотели сами, вот они это и получили, например, там в Россию. Хотя, ну нас, наверное, мы как с вами как крымчане понимаем, что это далеко не так. На, на ваш взгляд, вот просто оценка такая: сколько, по вашему мнению, крымчан действительно хотело, чтобы Крым стал частью России? Ну, в процентном соотношении, мне кажется, что, ну, наверное, процентов 10 таких, даже, наверное, меньше еще, таких вот явных сепаратистов, ну, которые всегда угу. были, знаете, они там всегда голосовали за разные там русские блоки, вот, но это вот те люди, которые активно участвовали. Все остальные люди, они, ну, или им было все равно, или они не хотели, но, к сожалению, когда там бегают вооруженные люди, тяжело как-то высказывать свое мнение, угу. вот. А скажите мне, пожалуйста, тогда, почему, на ваш взгляд, милиция в свое время, да, там, там еще в Крыму, я сейчас опять-таки адресую с кем событиям конца февраля, начала марта, почему она не оказала никакого сопротивления появлению этих так называемых зеленых человечков, ну, российских военных на самом деле? Ну, ответ очень простой, просто не было никакого приказа. То есть, ну как объяснить психологию обычного милиционера? Она такая, что он без приказа сам по своей uh -huh. инициативе делать ничего не будет, потому что в милиции инициатива очень сильно наказуема. Uh -huh. Вот, то есть э, большинство людей, которые служат в милиции, они, конечно, давали там присягу. Э, Большинство из них вообще родилась уже в независимой Украине, конечно же. Ну я имею в виду там. Ну и выросла, да, и получила образование, да, естественно. Да. И у них даже не было никаких мыслей каких-то сепаратистских и не было там желания присоединяться к России. Ну просто не было никакого приказа от вышестоящего начальства. Они ждали там неделями, ждали, пока что-то произойдет. В конце концов ничего не произошло и значительная часть из них просто продолжала работать в своей милиции, которые не привыкли, только уже в полиции. Замечательно. Ну, как бы, вообще интересный, интересный вопрос для исследования. А хорошо, вот смотрите, сейчас они... Они сейчас в полиции, да, потом, ну, теоретически, предположим, Крым вернется в состав Украины. Они точно так же будут дальше работать в милиции. Ну, это сложный вопрос, я тут даже не знаю, как ответить. Ну, конечно же, их надо будет всех увольнять, само собой. Да, ну, я, я понимаю. Хорошо. Многие люди сейчас в Крыму, опять-таки говорят, ну знаете, вообще хорошо, что у нас не было такого, как вот на Донбассе, не было а, там какого-то кровопролития, стрельбы и всего остального. А вы считаете, как бы вот Украине вообще стоило бороться за Крым тогда в марте? ну само собой и стоило и это была необходимость, которая решила бы проблему, которая возникла. То есть когда вот эти вооруженные люди захватили Верховную раду угу. э, Крыма, там ходили какие-то вооруженные там казачки по улицам в состоянии там какого-то непонятного э есть же там специальные отряды, которые контртеррористические там, та же самая группа А, альфа, uh -huh. избушная, uh -huh. которая тренируется уже там 20 лет, она тренируется, там огромные зарплаты получает, какие-то привилегии там, она должна была сработать быстро и эффективно, у них же на этот случай есть там куча разных планов, ну там, Атомная бомба упала, на Киев, нет руководства. Они быстро должны работать по планам. То есть, вне зависимости от того, есть руководство у них нет руководства, Конечно. есть приказа, нет приказа. Всякую ну, ситуацию должен там быть. Там есть что угодно. На случай наводнения, угу. на случай там войны, на случай чего угодно. И они должны были сработать. Они должны были забежать в эту Верховную Раду Крыма там всех расстрелять, и все. И не угу. было никаких проблем. Сейчас. Ясно. Станислав, ну и э, скажите еще, пожалуйста, наверное, в завершение нашей беседы, э, скажите, кого вы принимаете к себе? То есть, ну, я не знаю, там девушку видел, да, у вас э, есть тоже в вашем батальоне? Ну, она не одна, на самом деле, uh -huh. их несколько, но они занимаются в основном э, такими волонтерскими вопросами. Конечно, в боевых действиях они не будут принимать участие. Uh -huh. Вот. Ну, хотят тренироваться, конечно, пусть тренируются. Мы принимаем э, к себе, ну, абсолютно всех желающих от э, 18 до 60 лет, желательно, конечно, с опытом какой-то угу. э, военной службы, ну, можно просто, чтобы было желание. Угу. А скажите, почему, скажите, пожалуйста, почему тогда эти люди, ну, то есть… Э в добровольческий батальон, я не знаю, в него проще попасть, чем, чем вот по призыву в какую-то строевую часть? Что мотивирует людьми именно идти в добровольческие батальоны, а не ну, в регулярные части? Ну, у каждого, конечно, своя мотивация. Как известно, большинство батальонов, которые сейчас есть, они милицейские. Некоторые uh -huh. люди не хотят там из каких-то своих соображений э, идти. Ну, особенно тех, кто там на Майдане простоял. У них все равно негативное отношение к милиции остается, которое подтверждается самой же милицией uh -huh. э, постоянно. Э, некоторые не хотят каких-то там обязательств. Э, ну, а, как правило, конечно, наша основа, которая сейчас у нас в батальоне, вот это около сотни человек, это те люди, которые, ну, 80% из них, которые мы вместе прошли весь Майдан. Угу. То есть с самого первого дня до последнего. Как бы такой вот коллектив. Они, конечно, успели там повоевать, многие из них в других батальонах, но когда узнали, что мы там формируем наш добровольческий батальон, так значительная часть из них крымчане, угу. захотели вступить в него. Ясно. Спасибо. Ну, вам успехов. В завершении в скорейшего завершения антитеррористической операции, ну и возвращение к теме Крыма. Станислав, заместитель командира добровольческого батальона Крым, был гостем нашей студии. Оставайтесь с нами на канале Черноморской телерадиокомпании.